Далее маршрут проложится в сторону бывшей деревни Киржи. До дороги, что ли? Доброго времени суток. Маршрут начался по тропе здоровья. Сейчас мы находимся на Красной горе, Медвежья гора, кто как ее называет. Далее маршрут проложится в сторону бывшей деревни Киржи. Сейчас ее нет. Мы двинемся в сторону двух островов, которые находятся на большой территории болота. Хотим их осмотреть. Обитатели ее, может, следы какие-нибудь найдем, что-нибудь интересное, и саму какие-то следы, не следы, вот остатки вот этой именно вот деревни, все, что от нее осталось. Маршрут начали около половины 6 вечера. Сейчас немножко пасмурно, солнце уже почти заходит, но я думаю, успеем мы в течение 2-3 часов дойти до туда, осмотреться и вернуться уже обратно в город. Думаю, такой небольшой поход после работы будет очень интересен.
По маршруту мы вышли на Красноуральский мост. Мы прошли малые и большие острова, на которых находилась бывшая деревня Киржи. По следам жизнедеятельности животных были встречены лоси, следы, кабанов, много-много норок мышей, что это значит именно по кормовой базе, именно лис и гадюк. Гадюк именно как черные никольской гадюки и другие, которые тут вводятся в основном. Сейчас по маршруту дальше мы пойдем около 3-4 километров примерно в сторону города по асфальтированной дороге. И, наверное, будем уже сегодня заканчивать наш маршрут. Сегодня было все круто и прекрасно.